Каталонию накрыла волна протестов. Жители региона требуют независимости от Испании. Митингующие, одетые в футболки цветов каталонского флага, скандируют: «Мы хотим голосовать, мы хотим демократии». Несмотря на дождь, в центре Барселоны собрались тысячи митингующих. Они бастуют против решения Конституционного суда Испании отсрочить референдум о независимости. Самые активные разбили палаточный лагерь у здания правительства. Однако стражи порядка разогнали митингующих. Не обошлось без драк. Задержаны несколько человек. О пострадавших информации нет. Напомню, референдум в Каталонии был намечен на 9 ноября. Однако Конституционный суд королевства приостановил действие указа о его проведении.